Кашель в постковиде. Здравствуйте, меня зовут Светлана. Я не врач, я журналист. На этом канале я рассказываю о своем личном опыте преодоления постковида. Я в нем находилась 2 года. Если для вас актуальна эта тема, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ставьте лайки, чтобы эти видео смогли увидеть другие люди, которые тоже страдают от постковида. Поговорим о кашле. Это очень сильно беспокоит многих, что в постковиде сохраняется кашель. Это действительно так. И если после гриппа или после простудного заболевания есть какой-то период, в который сохраняется кашель, и мы называем этот кашель остаточным, то в постковиде все совсем иначе. И тут нужно дифференцировать виды кашля, потому что их несколько, и в зависимости от видов лечить этот кашель. Потому что если лечить кашель, который имеет, допустим, желудочное происхождение, сердечными каплями, то, наверное, это совсем не поможет. Итак, какие же виды бывают у кашля? Многие люди, когда в постковиде кашляют, они сразу боятся, они думают: ой, снова началась пневмония, ой, это фиброз, ой, что-то еще, бегут, сдают анализы, выбрасывают деньги. Ну, фиброз, у кого была пневмония, он, конечно, есть, он за мгновение не рассосется, но не всегда этот кашель происходит от органов дыхания. Какие виды кашля бывают? Ну, во-первых, да, бывает кашель от бронхов и от легких. В принципе, чем лечить бронхиты, наверняка все взрослые люди знают. Если эти люди не знают, чем лечить кашель от бронхита, и когда есть воспаление легких, когда уже показывается в постковиде воспаление легких, то это антибиотики. Да? Мы принимаем антибиотики, мы принимаем отхаркивающие. Одно хочу заметить, кому-то это помогает, кому-то это не помогает. Мне, например, АЦЦ не помогало совсем. Мне мукалтин не помогал совсем. Но вот старый добрый пектусин помогает прекрасно. Кому-то помогает алтей, кому-то помогает корень солодки, кому-то корень солодки в сиропе, кто-то отваривает этот корень солодки, делает отвар и пьет. И это тоже очень хорошо облегчает кашель. Помним, что сначала для того, чтобы, если кашель сухой и он имеет происхождение от бронхов либо от легких, значит, сначала его размачиваем, чтобы он был мокрым, да, продуктивным. Поэтому нужно принимать препараты для того, чтобы мокрота стала отходить. Когда кашель стал уже продуктивным или изначально был продуктивным, принимать препараты типа АЦЦ, мукалтина и всего прочего, эти препараты, которые разжижают еще больше, это начать задыхаться. Поэтому тут нужно обязательно смотреть, какой вид у вас кашля. При продуктивном кашле нужно уже принимать препараты другие для того, чтобы снизить уровень секреции, который выделяется. Не для того, чтобы совсем ее убрать, потому что все-таки выводится всякая гадость из легких, воспалительный процесс там идет, ну или из бронхов, воспалительный процесс там идет, и нужно этим органам очиститься. Поэтому постепенно выводиться из этого продуктивного кашля в бескашлевую среду. Второй тип кашля, который есть, это трахея. Бывает у нас ларинготрахеид, фаринготрахеид, бывает просто трахеид, который тоже дает нам кашель. Как правило, этот кашель продуктивный, как правило, этот кашель с мокротой. Тоже трахеиты все лечатся антибиотиками. Я, например, для того, чтобы не перегружать организм большим количеством антибиотиков, когда у меня был трахеит в постковидный период, я принимала флюэмицил. Как раз для продуктивного кашля. Он содержит в том числе антибиотики. Эти препараты флуэмицил вместе с антибиотиками принимать нельзя. Можно делать ингаляции небулайзером, в том числе с препаратами, которые содержат кортикостероиды. Их много, они разные. Вы можете посмотреть, найти, спросить у своего врача и, собственно, делать себе эти ингаляции. Вплоть до физраствора им тоже можно дышать в период, когда у вас есть кашель, для того, чтобы облегчить ваше состояние, когда мы говорим про трахею и когда мы говорим про бронхи и легкие. Есть кашель, который называется кашель ларингитный. Его все знают. При ларингите тоже есть кашель, он такой лающий. Это у нас уже третий
да, вид кашля. Сначала бронхи и легкие, потом трахеи, и потом вот ларингит. Он лающий кашель, он такой надсадный. Что помогает? Помогает, опять же, мы говорим, возвращаемся к тому, что это все-таки вирусное и бактериальное бывает заболевание. Чаще всего назначают при этом антибиотики. Бывает так, что настолько тяжело протекает этот ларингит, что сами вот голосовые связки, они там где-то вот буквально смыкаются, тяжело дышать. Что делать при этом? У меня заболевание хронический ларингит, потому что вот такая профессия. И мне мой отоларинголог давным-давно посоветовал очень хорошую вещь. И когда вот у меня все совсем-совсем плохо с ларингитом, я это делала. Покупается эмульсия гидрокортизона. Эмульсия, не таблетки, не мазь, не что-то еще, а эмульсия гидрокортизона. Наливается горячая вода, но не кипяток, в маленький заварочный чайник. Добавляется туда 3 капли этой эмульсии. И закрывается чайничек. И через носик мы дышим. Вода должна быть не обжигающая, чтобы вы не сожгли себе гортань. То есть она должна быть, пар должен там идти, но она должна быть не обжигающей. Ну, градусов может быть 45-50, там, да, 55. Потому что 40 это теплое, а вот чуть-чуть побольше. И вы дышите этим. После того, как вы подышали, вы не разговариваете ни с кем, рот не открываете как минимум полчаса. И после этого только через полчаса вы можете что-то выпить, съесть или там что-то сказать. Очень эти вещи, эта ингаляция, она очень хорошо снимает спазмы и отеки с голосовых связок. Это у нас был 3-й вид кашля. 4-й вид кашля – кашель назальный. Когда у нас нос забит, у нас иногда слизь стекает по горлу. Такое часто бывает у детей, но и у нас тоже, у взрослых. Стекает по горлу, раздражает горло и начинается кашель. И, конечно, в данном случае лечить этот кашель антибиотиками было бы неправильно, было бы глупо. Необходимо назальные капли, которые подсушивают нос, и прекращается это течение не снаружи, а внутри. И, собственно, у вас заканчивается этот кашель. Еще один вид кашля – это у нас кашель желудочный, как я уже говорила. Когда у нас кислота поднимается, у нас раздражается горло от этих паров, от этой кислоты, и начинается кашель. Чем лечить? Ну, лекарства, соответственно, от герба, либо от кислоты. Что мы знаем? Что у нас может быть гивискон, там, мальмакс, фосфолюгель, который можно выпить для того, чтобы этот кашель погасить. Для того, чтобы этот кашель погасить, и чтобы он сильно не раздражал. Еще можно, если, ну, допустим, нет у вас ничего, держите дома бутылочку. Ну, сода, я думаю, есть у всех. В принципе, на кончике чайной ложки соды запить водой, и у вас сразу пойдет пена такая во рту появится. Это говорит о том, что у вас началась реакция, у вас гасится эта кислота внутри, и, собственно, вы останавливаете кашель. Можно в том числе брать минеральную воду, которая содержит бикарбонат. Ее обязательно нужно из нее выпускать газы, и после этого уже пить эту воду глотками, когда вот вы чувствуете, что у вас кашель начинается, и это кашель желудочный. И последний вид кашля, который есть, это сердечный. Это наше сердце, когда есть проблемы с сердцем, оно тоже дает такую реакцию, как под кашлем, потому что сердце, легкие, все это рядом, да, вот происходит такое раздражение, и человек начинает кашлять. В данном случае необходимо обращаться к кардиологу и получать препараты для сердца для того, чтобы убирать этот кашель. Да, есть еще один момент, допустим, ну, это... Может быть, кашель аллергический, вы что-то съели, и у вас через 5-10 минут начался такой неукротимый кашель, сухой кашель, такой изматывающий до слез в глазах, когда вам вдохнуть невозможно. Это кашель аллергический. В это время нужно принять противоаллергическое средство.
попить воды, нет противоаллергического средства, энтеросгель, активированный уголь, все что угодно, что может нивелировать то, что вы, на что реагируете. Мы помним, что в постковид наш организм реагирует неадекватно на огромное количество и медицинских препаратов, и лекарственных средств, и какой-то химии, даже парфюмерия наша, на продукты. Поэтому аллергическая реакция или ложноаллергическая реакция может начаться на все что угодно. Противоаллергическое приняли, прошло там 5-10 минут, у вас кашель закончился. Может быть кашель от пересушенного горла, когда сухо в помещении слишком, и вот начинается подкашливание. Это тоже можно убрать, попив водички, что-то смочив, когда горло у вас успокаивается, пососав какой-то леденец, типа холса или чего-то еще, чтобы горло у вас смочилось. И еще один вид кашля, вот я про него забыла, сейчас хорошо, что вспомнила перед концом. Нервный. Есть нервный кашель. Вот у нас ничего внутри не болит, но нервные окончания где-то там, у нас они воспалены, и этот кашель, вот у нас он периодически подкашливание, потом снова кашель, потом опять кашель. Этот кашель убирается успокоительными. Как дифференцировать разные виды кашля? Как правило, мы понимаем, откуда у нас этот кашель идет. Сложно спутать ларингит, допустим, с сердечным кашлем или, допустим, бронхолегочный кашель спутать с желудочным кашлем, потому что, ну, тут совершенно другие, у людей, у которых есть вот эти разные виды кашля, они знают прекрасно, от чего у них, вот они поели, через полчаса у них начался кашель. Если вы сомневаетесь, от чего у вас, еще раз повторюсь, на конце чайной ложечки, на кончике чайной ложечки сода взяли в рот, выпили, у вас ничего не появилось, значит, у вас все-таки кашель не желудочный. Появилась пена, значит, да, у вас желудочный кашель. И он у вас успокоится, как только вот успокоится у вас желудок, да, у вас уйдет эта изжога. Как дифференцировать аллергический кашель? Вы что-то поели, что-то побрызгали 5 минут назад, и у вас начался вот этот неукротимый кашель, который невозможно остановить, когда слезы на глазах. Это всегда аллергический кашель. Всегда аллергический кашель. Он может быть и более мягким, но это всегда связано с тем, что вы только что вот что-то там сделали, и это прошло не полчаса, не 10 минут, а вот буквально там 5 минут, вот, да, и у вас началась реакция. Потому что, как правило, реакции происходят быстро. Нервный кашель. Вы понервничали, у вас были какие-то эмоции, даже положительные. И вот вы всю ночь подкашливаете. Выпейте магний B6. Возможно, сразу после этого кашель ваш успокоится. И тогда вы поймете, что это связано все-таки было не с легкими, не с бронхами, не с трахеей, а именно с вашим состоянием вашей нервной системы в этот день. Поэтому не всегда кашель – это показатель того, что все плохо в нашей дыхательной системе. Его нужно все-таки различать и лечить в зависимости от того, от чего он происходит. Спасибо, благодарю вас. Надеюсь, что я помогла вам.